Всем привет! Как узнать, почему скрипит ручейковый ремень, он же ремень генератора? В чем проблема? В натяжителе, в ролике его или в самих ламелях? Решается это очень просто. Берем силиконовую смазку, заводим машину, и у вас ремень свистит. Если мы брызгаем на верхнюю часть ремня, вот сюда, и скрип пропадает, значит у вас проблема в натяжном ролике. Вон Антон. Значит, он, скорее всего, стоит несоосно и все время пытается буксовать по ремню. И второй вариант, если вы брызнули, скрип остался, то нужно брызгать на внутренние ламели. Вот, к примеру, на шкив генератора или на ту часть вот ремня, которая вон там видно, на сами ручейки. Если мы туда брызгаем и скрип пропадает, то это проблема ремня. То есть, может быть, попал антифриз или еще что-то. И ремень стал липкий, на нем нет талька, и он начинает скрипеть по ламелям. Значит, в этом случае либо надо применить как бы тальк, да, либо обильно брызгаем силиконом, и он может усесться правильно и не скрипеть. Всем спасибо.